В этом ролике вы узнаете, что такое хроническая боль и что надо сделать, чтобы предотвратить хронификацию боли. И почему при хронической боли так важны не только таблетки, но и психологическая перестройка. Что мы называем болью хронической? Это то, что вас беспокоит свыше 3 месяцев. Есть несколько очень важных факторов. В момент, когда вы испытываете боль, сигнал от периферии поднимается через спинной мозг в головной мозг. И вот тут начинается самое главное. Есть обработка сигнала, осознание, что со мной произошло. Ну, условно говоря, я обжегся о горячий утюг, я ударился о стол, или появилась боль в спине, потому что я неловко повернулся. Вот это осознание происходит в головном мозге. Если боль остается с вами и закрепляется через разные неблагоприятные компоненты, плохое настроение, вы находитесь в депрессии, вы голодны, вы плохо спали. Могу сказать, что плохой сон ухудшает состояние антинуцептивной системы, той самой системы, которая помогает нам бороться с болью. В этом случае боль постепенно оседает, образно говоря, в нашей голове, и появляется своеобразная такая заноза, которая сидит в головном мозге и постоянно раздражает его. Формируется очень неприятный феномен, в науке его называют центральная сенситизация, и формируется она благодаря другому нейрофизиологическому компоненту wind-up, взвинчивание, когда сигнал с периферии начинает взвинчиваться, подниматься вверх и закрепляться, как я уже сказал, в центральной нервной системе. Если это закрепление длится довольно долго, ну, вот эти пресловутые 3 месяца, то мы и получаем хронификацию боли. И вы сами, многие из вас, чувствуете, пью одну таблетку, другую, один метод лечения, второй, физиотерапия, массаж, мануальная терапия, ничего не помогает, боль как была, так она и остается с вами. Дело в том, что существуют вот эти неблагоприятные факторы. В неврологии их называют часто феномены катастрофизации боли, желтые флаги. Этот оттенок очень часто разбирается нами, да и мы о нем тоже уже не раз говорили и на научных конференциях, и на нашем YouTube-канале, когда у человека формируется неправильное представление о том, что с ним происходит. Другими словами, он говорит: ой, у меня грыжа. И в этой ситуации эта грыжа становится каким-то сверхявлением, затмевающим все и вся вокруг него. Грыжа, и человек ограничивает свою двигательную активность. Это очень важный момент, формирующий болевое поведение, болевое мышление и своеобразную кинезиофобию. Кинезиофобия – состояние, когда человек боится двинуться, повернуться. Хотя все современные рекомендации говорят о том, что даже если вы испытываете боль, вы по возможности должны сохранять обычный, привычный двигательный режим. Конечно, не тягать гири, не поднимать штангу, но передвигаться по квартире, выполнять домашнюю работу – это надо делать. И об этом написано во всех клинических рекомендациях, современных клинических рекомендациях, я это подчеркиваю. Следующий неблагоприятный момент. Человек находится в состоянии депрессии, или у него тревога, или он плохо спит. Я уже сказал о том, что есть исследования, которые показывают, что если боль появляется у плохо спящего человека, мы понимаем, если болит, так плохо спишь, но если боль приходит к человеку плохо спящему, в этой ситуации его защитные системы, которые борются с болью, работают плохо. И опять это формирование той самой центральной сенситизации. Для наших коллег, неврологов, я могу сказать, что сейчас появился свежий опросник по выявлению центральной сенситизации, в котором, если в него посмотрите, то вы увидите, что вопросы там напрямую не касаются боли. Там есть вопрос: есть ли хроническая усталость, насколько я чувствую себя подавленным, какое у меня настроение, какой у меня сон. И напрямую, вроде бы, они не относятся к тому, что он испытывает боль. Боль в спине, в руке, в плече. Но через феномен центральной сенситизации, очень важный нейрофизиологический компонент, эта боль формирует хронический оттенок. Кто-то мне скажет сейчас: а как радоваться, как смеяться, когда у меня что-то болит? Речь не о том, что гоготать, хихикать, но существует копинг-стратегия преодоления боли с помощью улыбки. И это тоже доказанный научный факт. Но я говорю о том, что этот фон очень важен. То есть не просто появилась боль, не просто вступила в спину, но у кого?
это произошло. Что это за личность? Если личность тревожная, вздрагивает после каждого хлопка, если у него склонность к ипохондрии, безусловно, интенсивность боли, длительность болевого синдрома будет совершенно иной, если боль пришла к человеку внезапно, который не испытывал проблем со своим настроением. И вот клинический пример. Приходит ко мне пациент, который испытывает боль уже в течение 2 лет. И был он в разных местах. И пытались ему помочь очень хорошие специалисты с золотыми руками, мануальные терапевты. Давали прекрасные препараты, нестероидные противовоспалительные средства, разные варианты НПВС, витамины, капельницы. Ничего не помогало. Как боль была, так она и осталась. И необходимо было разобраться на самом деле, а в какой момент его жизни эта боль появилась. Надо было понять, что было базисом, формирующим вот эту хронификацию. А пример был такой. Мужчина крепкий, хорошего телосложения, который в жалобах говорил о том, что раньше-то у меня и была эта боль в спине, но как-то 3-4 дня таблетки попил, и все проходило, а сейчас нет. Почему? Дело в том, что этот человек рассказал об обстоятельствах, которые предшествовали развитию боли. Он должен был отвезти своего внука за границу, должен был состояться длительный авиаперелет, и вот незадача. Внук заболел, высокая температура. Этот заботливый дедушка носит малыша на руках, волнуется, естественно, как он перенесет этот ребенок такую дорогу, может быть, остаться. Ну, то есть уровень тревоги в этот момент был очень высоким, зашкаливающим. И в какую-то секунду этот крепкий статный мужчина наклоняется с ребенком на руках и простреливает ему спину. Он испытывает сильную боль. И эта боль осталась с ним на протяжении последующих 2 лет. Только что я сейчас привел пример того, как боль села на очень важный базис, на основу. Сформировалась сначала тревога, и на фоне этой тревоги, беспокойства возник очень сильный болевой синдром, который и закрепился вот в голове у этого человека. Вот это пример классической хронификации боли на фоне сенсатизации этой самой боли. Вы меня спросите, а как помогли мы тому самому пациенту? Вы удивитесь, но мы не стали активно внедряться с помощью обезболивающих препаратов. Подключили в этом случае психотерапевта, психолога, и стали менять представление о боли у этого мучившегося уже 2 года пациента. Есть очень интересный метод когнитивно-поведенческой терапии, который с успехом применяется у подобных пациентов. Да, конечно, мы его прикрыли препаратами, но уже не из серии нестероидных противовоспалительных средств. Для моих коллег я скажу, что в этом случае были использованы и антидепрессанты, и антиконвульсанты, которые помогают снять вот этот феномен центральной сенситизации. С ним надо бороться, а не только бороться с самим фактом боли. Надо бороться и с ложными представлениями у пациента, а сделать это можно только через психологическую перестройку. И 3 месяца упорной работы привели к хорошему результату. 3 месяца не капельниц, не просто получение таблеток, а комплексной работы невролога, психотерапевта и психолога, антиконвульсанты, антидепрессанты и когнитивно-поведенческая терапия дали свой результат. Итог нашего разговора. Предотвращать хроническую боль необходимо не только препаратами. Для того, чтобы мы могли закрыть ворота боли, нам необходимо с вами использовать и немедикаментозные методы воздействия. Нормализовать свой сон, хорошее настроение, избегать тревоги, депрессии, излишний вес, с ним тоже надо бороться. Сохранять активную физическую активность, медитация, дыхательные практики. Все это создает предпосылки для того, чтобы поставить надежный барьер для хронической боли. Можно ничем не заниматься. Можно все спустить на самотек, продолжать объедаться сладким, не следить за весом, не ходить в спортивный зал, не укреплять мышечный корсет, сидеть до 3 часов ночи за сериалами, а потом тревожиться на работе, плюнуть на рекомендации по дыхательной практике, по медитации, и тогда вы можете испытать этот самый неприятный
момент хронификации боли. И в этом случае потеряете много больше сил и денег на то, чтобы вернуть свое здоровье. Будьте, пожалуйста, здоровы, берегите себя.